Всем привет! Это вторая часть по вязанию Спанч Боба. Ссылку на первую часть я оставлю под этим видео. В ней мы с вами связали основу туловища, связали переднюю, заднюю часть, верхнюю, нижнюю часть и боковые полочки. Сейчас продолжим вязать ручки и мелкие детали. Ножки, галстук, зубки, глазки. Ножки состоят из двух частей. Это первая часть ботиночек. Для него нам потребуется еще пластиковая стелька, чтобы он был устойчивый. Он стоять, конечно, не будет, Спанч Боб, но чтобы было аккуратно и ровненько снизу подошва, ставим стельку. И вторая часть будет пришивная. Сама уже ножка получается вот такая вот. Начнем с черной части. Набираем 10 воздушных петель. Первая, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая. Во вторую от крючка петлю, первую пропускаем, во вторую мы вяжем столбики без накида до последней петельки. Должно получиться в общем 8. Первый провязали, второй столбик, третий столбик, четвертый, пятый, шестой, седьмой и восьмой столбик. Теперь в оставшуюся петлю мы вяжем 3 столбика без накида. У нас получается одно общее основание у всех 3 столбиков. Первый столбик, второй столбик и третий столбик. По второй стороне теперь будем вязать 7 столбиков без накида. Ниточку по ходу вот эту оставшуюся сразу ввязываем. Так, первый провязали, второй, третий, четвертый, пятый, шестой и седьмой столбик. Теперь в последнюю оставшуюся петельку вяжем прибавку. 2 столбика без накида в одну петлю. Первый столбик и сюда же второй столбик. Так, ставим маркер. У меня это ниточка контрастного цвета. Теперь вяжем второй ряд. В первую петлю вяжем прибавку. Дальше 7 столбиков без накида. Первый столбик, в следующую петлю второй столбик, третий, четвертый, пятый, шестой и седьмой. Дальше вяжем 3 прибавки подряд. В первый столбик 1 прибавка, во второй столбик предыдущего ряда 2 прибавка и в следующий 3 прибавка. Дальше вяжем 7 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой. И в оставшиеся мы вяжем 2 прибавки. В первую прибавка и во вторую снова прибавка. Провязали. Дальше следующий ряд мы вяжем 1 столбик без накида, прибавка, первый столбик, прибавка. Теперь 7 столбиков без накида, первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой. Дальше вяжем 1 столбик без накида, прибавка 3 раза. 1 столбик без накида, в следующую петлю прибавка, второй раз столбик без накида, прибавка, третий раз столбик без накида и прибавка.
Дальше 7 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой. И в оставшийся вяжем 1 столбик без накида, прибавка 2 раза. Первый столбик, прибавка, и второй столбик, прибавка в следующую. Дальше вяжем 2 столбика без накида, прибавка. Первый, второй, в следующую петлю прибавка. Далее вяжем 7 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой. Дальше вяжем 2 столбика без накида, прибавка 3 раза. Первый, второй, прибавка, второй раз снова также первый, второй столбик, прибавка, и третий раз вяжем 1 столбик без накида, второй, прибавка. Далее вяжем 7 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой. В оставшиеся петельки вяжем 2 столбика без накида, прибавка 2 раза. Первый, второй, прибавка, и снова первый, второй и прибавка. Следующий ряд вяжем точно так же, но теперь уже 3 столбика без накида, прибавка. 1, 2, 3, делаем прибавку. Дальше 7 столбиков без накида. Первый провязали, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой. Далее 3 столбика без накида, прибавка 3 раза. Первый, первый, второй, третий, прибавка, первый, второй, третий, прибавка, и последний раз первый, второй, третий столбик, прибавка. Дальше вяжем 7 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой. И в оставшиеся 3 столбика без накида, прибавка 2 раза. Первый столбик, второй, третий, прибавка. И второй раз. Первый столбик, второй, третий и прибавка. Так, на этом мы закончили вязать подошву. Теперь вырезаем пластиковую стельку. Но я стельку вырезаю меньшим размером, чем наша деталь. Чуть меньше. Видите, по краям у меня поменьше его здесь. Иначе вырезать, если ее чуть побольше, то потом она не влезет. И будет
больше, чем дно ботиночка. Так, вырезали стельку. Дальше вяжем ряд столбиков без накида за заднюю петельку. Так, не фокусируется моя камера толком на черном, но вот у нас есть две петельки за заднюю петлю. Переднюю оставляем не провязанной, а за заднюю вяжем ряд столбиков без накида. 3, 4 и так до конца ряда. Должно получиться в конце ряда 44 столбика. Довязали до конца, сразу примеряете стелечку, чтобы она была как раз, убедиться, чтобы подходила по основанию вот этого получившегося шва, оставшихся передних петель. Так, дальше вяжем следующие 3 ряда столбиками без накида по 44 столбика в ряду. 3 ряда так провязываем. Довязали 3 ряда. Следующий ряд вяжем 20 столбиков без накида убавка, и так 2 раза. Так, вяжем первый, второй, третий, и так 20 столбиков. Так, 20. Делаем убавку. Я делаю за переднюю стенку петель. Так, убавка. И второй раз точно так же. 20 столбиков без накида. И в последние оставшиеся 2 петельки делаем убавку. Следующий ряд вяжем 5 столбиков без накида. Убавка 6 раз. Так, первый столбик, второй, третий, четвертый, пятый, убавка. Так, и еще точно так же 5 раз до конца ряда. Следующий ряд вяжем 4 столбика без накида, убавка на 6 раз. Первый столбик, второй, третий, четвертый, и делаем убавку. Точно так же до конца еще 5 раз, до конца ряда. Теперь ставим нашу вырезанную стельку. Сразу смотрите, чтобы она подходила по форме, снизу была ровненько расположена. Теперь, кто любит набивать сразу по ходу вязания, уже можете наполнить наполнителем. Я же набиваю уже, когда остается совсем маленькая дырочка, потому что если сделать это раньше, он мне потом мешает вязать и вылазит на наружную сторону, что мне не нравится. Так, дальше вяжем 3 столбика без накида, убавка. Первый столбик, второй столбик, третий столбик. Делаем следующую убавку. И так еще 5 раз до конца ряда. Довязали ряд. Следующий вяжем 2 столбика без накида, убавка. Также 6 раз. Вяжем первый столбик, второй столбик, следующую убавку. И так 5 раз еще до конца ряда. После этого ряда я наполнила свою деталь, потому что нам осталось всего 2 рядочка. Следующий мы вяжем 1 столбик без накида, убавка в 6 раз. Так, вяжем первый столбик, мешается, конечно, уже наполнитель, убавка, второй столбик,
убавка. И так еще оставшиеся 4 раза до конца ряда. Довязали до конца, и последний оставшийся ряд у нас 6 убавочек подряд. Первая. Так 6 раз. Но где-то после третьей убавки я дополняю уже до конца наполнителем и уже потом полностью закрываю. Сейчас довяжу до конца убавочки и покажу, как я закрываю. Довязали последний ряд, вытягиваем нашу ниточку. Вот наполнитель все равно вылез немножечко, поэтому его побираем. Так, теперь вводим крючок под петельки последнего вот этого нашего оставшегося ряда и вытягиваем нашу оставшуюся ниточку. И так в каждую следующую петельку. Вводим крючок под петельку, захватываем нить и вытягиваем ее. Третью. Опять вытягиваем нить. Чуть-чуть подтягиваем ее по ходу. Так, четвертый. Опять ниточку подтягиваем. Последний 5-й ряд. Ой, 5-я петелька. В 6-ю я уже его не ввожу. Все, ниточку затягиваем. Теперь я беру иголку с большим ушком. Вставляю туда нить и с помощью уже иглы продеваю через наполнитель. Вывожу по всей ножке. В это же самое отверстие, откуда вытащили. Ой, откуда. Теперь дальше. Так, ниточка будет надежно закреплена. Все, теперь ее можно обрезать. Связали первую нашу деталь. Теперь будем вязать вторую часть ножки. Такие вот 2 ножки у нас готовы. Ножки набираем 15 воздушных петель. Так, первая, вторая, третья, четвертая, пятая. Набрали 15. Дальше. Теперь присоединяемся к первой воздушной петли нашей цепочки. Находим первую петельку и в нее провязываем соединительный столбик. Дальше мы вяжем без петель подъема по кругу 15 столбиков без накида. Первый, второй, третий. Это мы провязали наш первый ряд. Дальше вяжем также белой ниточкой 8 рядов по 15 столбиков без накида за обе петельки, обе стенки. Первый, второй, третий, четвертый, пятый. И так мы вяжем еще 8 рядов. Довязали. Теперь я не довязываю до конца последний столбик, а довязываю его уже красной ниточкой. Белую мы оставляем, она нам еще понадобится для вязания. Теперь вяжем ряд столбиков без накида нитью красного цвета. Сразу ввязываем в начало ниточки. Так, первый столбик провязали, второй, третий, четвертый, пятый. И так до конца ряда. Последний столбик без накида также мы не довязываем до конца. Так, довязали. Теперь снова возвращаемся к ниточке белого цвета. Уже довязываем последний столбик белой нитью. Красную можно отрезать, она нам больше не пригодится. Теперь вяжем снова столбики без накида белым цветом. Красную ниточку, которую мы обрезали, сразу ввязываем
чтобы она потом не мешалась. Так, второй, третий, четвертый, и так до конца ряда белым цветом. Опять-таки последний мы не довязываем до конца. Теперь следующий присоединяем нить голубого цвета. Также довяжем белую, оставляем, еще провяжем ей один ряд после. Так, вяжем голубым цветом. Теперь также 9 столбиков без накида. Провязали 2, 3, ой, 9, 15 столбиков без накида. Извиняюсь. Последнюю петельку не провязываем, потому что будем потом возвращаться к белым ниточкам. Довязали до конца, голубую ниточку мы обрезаем. Возвращаемся к белой. Последний столбик довязываем уже белой ниточкой. И снова 15 столбиков без накида. Вяжем белым цветом. Также в конце ряда будем присоединять уже ниточку черного цвета. Белую нить обрезаем. Больше она не пригодится. И ввязываем черную. Так, теперь черным цветом 15 столбиков без накида. В конце ряда будем менять нить желтого цвета. Черную нить обрезаем и присоединяем желтую. Теперь желтым цветом мы будем вязать с 16 по 21 ряд. Это получается у нас 6 рядов. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 рядочков мы теперь вяжем желтым цветом. Довязали 7 рядов желтым цветом. Делаем соединительный столбик. Вытягиваем ниточку и обрезаем, оставляя достаточно для того, чтобы еще пришить этой же нитью к туловищу ножку. Все, 2 ножки наши готовы. Дальше к ножкам мы будем вязать штанишки из коричневого цвета. Следующую часть вяжем вот такие штанишки. Они будут у нас одеваться на ножки и пришиваться к туловищу. Набираем 26 воздушных петель. Первая, вторая, третья, четвертая. Продолжаем вязать штанишки. Мы связали ножки. Теперь вот такие штанишки, которые будут пришиваться к туловищу. Для этого мы набираем цепочку из 26 воздушных петель. Так, набрали 26 петель. Теперь соединяем эту цепочку в круг. Находим первую воздушную петлю. И соединительной петлей, соединительным столбиком мы присоединяемся. Теперь дальше вяжем также без воздушных петель подъема, просто столбиками без накида по кругу мы вяжем 4 ряда. Так, провязали первый столбик, второй столбик провязали, третий, четвертый и так до конца ряда. Провязали 26 столбиков, теперь вяжем следующий ряд уже за обе стенки предыдущего ряда. Также вяжем 26 столбиков. В общем, надо провязать еще 3 ряда. Провязали 4 ряда. Дальше следующую делаем соединительный столбик и ниточку обрезаем, но оставляйте, чтобы вам хватило для пришивания этой длины. Эту ниточку я прячу вовнутрь.
Сейчас мы ее подцепим к какому-нибудь столбику и закрепим. После уже, когда буду пришивать, я ниточку, иголочку, ниточку эту заправлю в иголку и проведу сквозь столбики. И уже потом обрежу, чтобы она у нас не вылезла. Так, все, детальки ножек готовы, штанишки готовы. Теперь приступаем к вязанию ручек. Для этого мы вяжем одинаковые пальчики. По 4 пальчика на каждой ручке. В общем, получается, нам понадобится 8 пальчиков. Сейчас я обрежу лишние ниточки, которые нам не нужны будут. Покажу, как вязать их. Так, пальчики набираем 6 столбиков кольцо амигуруми. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Затягиваем наше колечко. Дальше второй ряд вяжем 1 столбик без накида, прибавка 3 раза. Первый столбик, прибавка. Второй столбик, прибавка. Третий столбик, прибавка. Так, следующий третий ряд вяжем 9 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой столбик, восьмой и девятый. Так, поворачиваем вязание, потому что оно у нас завернулось. Вот эту ниточку можно сразу обрезать, чтобы она не мешалась. Так, дальше следующие 3 ряда мы провязали. Следующий 4-й ряд вяжем 1 столбик без накида, убавка. Первый столбик, убавка. Второй столбик. В следующей петельке делаем убавку. И третий столбик, убавка. Дальше делаем соединительный столбик, ниточку вытягиваем и обрезаем. Получается, когда вы вяжете пальчики, первые 3 ниточки обрезаем, на 4-м пальчике ниточку оставляем, продолжим уже вязание дальше ручки. Так, провязали все пальчики, а теперь самый сложный, наверное, первый ряд, потому что мы будем соединять все вместе. Так, остановились вот на нашем одном пальчике, довязали его до конца, 3-ю убавочку сделали. Теперь вяжем по этому же самому первому пальчику 3 столбика без накида. Находим первую петельку, вяжем первый столбик, второй столбик, третий столбик. Получается, смотрите очень внимательно, должно получиться в общем 6 столбиков. Так, 3 и 3, потому что я только что один пропустила. Так что тут надо очень внимательно смотреть. Так, по первому пальчику провязали 3 столбика. Дальше берем второй пальчик,
Присоединяемся к первому столбику и вяжем также 3 столбика без накида. Первый, дальше находим вторую петельку, второй, я сразу ниточку ввязываю оставшуюся, и находим третью петельку, провязали. Теперь смотрим, на этом пальчике с обратной стороны должно остаться 3 столбика. Раз, два, три. Все, ниточку обрезаем, потому что иначе она будет потом мешаться при такой мелкой детали. Очень будет неудобно. Так, провязали второй пальчик. Теперь берем третий пальчик и по нему провязываем, присоединяемся в первую петелечку. Так, и провязываем по всему пальчику 6 столбиков без накида. Первый провязали, ищем второй столбик, провязали, третий столбик нашли, провязали. Так, разворачиваемся, вяжем четвертый столбик, так, ниточку вот эту обрежем. Главное не захватить основную нить, иначе придется потом перевязывать. Так, осталось еще 2 столбика провязать по этому пальчику. 4 провязали, так, это 5, и вот это у нас 6. Так, все это первый, второй, третий, четвертый. Так, 6. Теперь вяжем дальше. 3 столбика без накида по второму пальчику. Находим здесь первый столбик. Вяжем первый столбик, второй столбик и третий столбик. Провязали. И теперь провязываем по оставшемуся первому пальчику также 3 столбика без накида. Первый, второй и последний, третий столбик. В общем, у нас должно получиться так: 18 столбиков без накида. Вяжем ряд следующий столбиками без накида. В конце ряда получаем 18. Первый провязали, второй, третий, четвертый, пятый, 6. Провязали. Следующий ряд будем ввязывать наш оставшийся 4 пальчик. Получается, он идет для правой и для левой руки в разном расположении, чтобы когда мы пришьем ручки и с той и с другой стороны большой пальчик находился вот здесь внутри. Поэтому сейчас мы вяжем ручку левую. Для этого провязываем 3 столбика без накида вместе с 4 пальчиком. Так. Присоединяем к любому столбику снутри, из внутренней части, и сюда же вводим крючок в следующий столбик нашей ручки уже. Все, вяжем вместе, оба столбика провязываем одним столбиком без накида. Дальше в следующую вводим крючок, секундочку, в следующую петелечку на пальчике вводим крючок, подцепляем и также захватываем сразу петелечку с нашей ручки. Все, проводим ниточку через оба и провязываем столбик без накида. И также третий раз находим третий столбик. Так, это второй провязанный.
Значит, вот это у нас третий столбик. Следующий находим на ручке столбик без накида. И провязываем его вместе с столбиком без накида. Все, провязали. Дальше вяжем 15 столбиков без накида по руке. Первый, второй, третий, и так до конца ряда. Довязали ряд до конца. Следующий ряд вяжем 3 столбика без накида по пальчику. Получается, здесь 3 столбика без накида мы не провязываем на ручке, а провязываем их на пальчике. Так, присоединяемся. Первый, второй, третий. Присоединяемся к первому из оставшихся столбиков. Провязываем столбик без накида. Дальше находим второй столбик. Так, сейчас, секундочку. Находим второй столбик. Это был у нас соединительный наш. Так, провязываем его столбиком без накида. На самой ручке мы столбики без накида просто пропускаем. И в третий столбик пальчика также провязываем столбик без накида. Дальше вяжем снова по нашей ручке 15 столбиков. Сейчас ниточку обрежем. Все, теперь вяжем 15 столбиков без накида до конца ряда. Первый, второй, третий. Когда закончите этот ряд, на этом этапе уже можно слегка добавить наполнитель в пальчики, потому что потом мы будем делать убавку, и добавлять наполнитель уже будет неудобно. Во все пальчики, в 4. А на ручку мы добавим наполнитель уже, когда сделаем пару рядочков с убавками. Так, довязываем до конца ряда. Так, добавили наполнитель, довязали до конца ряда. На этом этапе разница между вязанием ручек заканчивается. Дальше уже вяжем 2 ручки уже одинаково. Сейчас расскажу, как вязать правую ручку. Получается, вяжем точно так же, соединяем все 3 пальчика. Это у нас был... Так, первый ряд мы соединяли пальчики. Дальше второй ряд мы вязали 18 столбиков без накида просто. Третий ряд мы вязали 3 столбика без накида вместе с 4-м пальчиком и довязывали уже по ручке 15 столбиков без накида. Для правой руки вяжем третий ряд 6 столбиков без накида, провязываем. Потом вяжем 3 столбика без накида вместе с 4-м пальцем. Получается, вот здесь у нас заканчивается вязание. Провязываем 6 столбиков без накида, и уже на вот этой части мы вязываем 3 столбика без накида вместе с пальчиком и довязываем оставшиеся 9 столбиков без накида. Это был третий ряд. Четвертый ряд также снова начинаем, провязываем 6, вот здесь у нас заканчивается ряд, провязываем 6 столбиков без накида. Дальше вяжем 3 столбика без накида по пальчику, не захватывая петельки самой ручки. И провязываем оставшиеся 9 столбиков без накида. Все. Точно, вот получается такая же деталь, просто пальчик на вот этой стороне. Также набиваем наполнителем и дальше вяжем одинаково. Что левую, что правую ручку. Вяжем ряд 18 столбиков без накида. Провязываем по пальчику. Так, вяжем первый столбик. Второй, третий, четвертый, и так до конца ряда. В конце ряда 18 столбиков. Так, закончили ряд. Это был 5-й от начала вязания пальчиков. 5-й ряд провязали, 6-й ряд вяжем 1 столбик без накида, убавка 6 раз. Вяжем первый столбик, делаем убавку. Я убавляю за передние полупетли. Так, убавочка. Второй столбик без накида, должно быть 6 в общем в конце ряда.
Так, и убавочка. Дальше следующий столбик без накида. Убавка. И еще 3 ряда, 3 раза до конца ряда. Довязали. Следующий ряд, это у нас получается уже 7. Мы вяжем 12 столбиков без накида в каждую петелечку. Так, смотрим внимательно, где у нас закончился ряд с убавочками. Так, вяжем первый столбик, второй столбик, третий, и так до конца ряда. В конце выходит 12 столбиков. После этого ряда ручку можно набить наполнителем. Вот такая уже получается смешная, пухленькая ручка Спанч Боба. Набили детальку, все, ладошка готова. Теперь следующий ряд вяжем убавочку. Пропадает моя резкость куда-то. Так, вяжем убавочку, 4 столбика без накида. Первый, второй, третий, четвертый столбик, дальше снова вяжем убавку, и последние 4 столбика без накида. Первый, второй, третий, четвертый. Теперь, так как я вяжу по старым записям своим, то есть готового Спанч Боба у меня нет, чтобы посмотреть длину ручки, поэтому мы с вами сначала провяжем сейчас 10 рядов по 10 столбиков без накида, а потом, если меня не устроит длина, мы добавим еще парочку рядов. Сейчас посмотрю 10, если будет нормально, то на этом закончим наше вязание ручки. В общем, сейчас провязываем по 10 столбиков без накида, 10 рядов. Провязали мы 10 рядов, я посмотрела, и давайте все-таки провяжем еще 2 рядочка. В общем, получится 12 рядов по 10 столбиков. Так, если мы добавим 2 рядочка, 21 ряд в итоге получится, начиная от первого ряда ввязывания пальчиков. На ручке 21 ряд. Как я набила вот здесь вот ладошку, больше я наполнитель не добавляла. То есть вот здесь у меня ручка остается пустой. Потому что мне нравится потом, когда мы ее пришьем, прицеплять ее к ротику, чтобы можно было ее крутить. А если мы набьем, она уже будет плотная и будет просто торчать вот так в сторону. Так, провязываем еще 2 рядочка. Довязали. Дальше делаем соединительный столбик и ниточку обрезаем. Ниточку обрезаем с учетом того, чтобы нам хватило для пришивания ручки к туловищу. Все, ручка готова. Вторую вяжем также, не забывая про деталь, наш 4-й пальчик, про то, что он ввязывается на вот этой стороне, чтобы наши ручки были одинаковые. Дальше вяжем на рукавнике. Набираем цепочку из воздушных петель. Должно получиться 24 петли. Теперь эти петельки, эту воздушную цепочку мы соединяем в круг. Находим первую и присоединяемся к ней соединительным столбиком. Дальше, так же как вязали штанишки, без петель подъема вяжем столбики без накида по кругу до конца ряда.
Так, довязали до конца. Следующий ряд уже вяжем за обе стенки петли, но также столбиками без накида. 24 столбика в конце ряда у нас должно получиться. Так, первый столбик, второй, третий, четвертый. Так, провязали 24 столбика. Дальше следующий ряд мы вяжем 2 столбика без накида, убавка 6 раз. Первый столбик, второй столбик, делаем убавку. Дальше снова вяжем первый столбик, второй столбик, убавка. И так еще 4 раза. Далее мы вяжем 3 ряда по 18 столбиков без накида. И на этом вязание нашего рукавника заканчивается. Потом ниточку мы соединяем, обрезаем и оставляем обязательно длинный хвостик для пришивания. 3 ряда по 18 столбиков. Все, я закончила вязать 3 ряда, ниточку закрепила соединительным столбиком. Не могу найти нужные петли. Так, все, вытягиваем, оставили, чтобы пришить. Вот такой у нас получился нарукавничек. Эту ниточку мы с помощью иголочки спрячем внутри на изнаночной стороне. Так, таких надо 2 детали. Дальше мы вяжем воротничок. Вот такой вот у нас. Такая деталька понадобится нам одна. Сейчас покажу, как ее вязать. Набираем 8 воздушных петель. Первая, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая. Так, делаем одну воздушную петлю еще подъема. И теперь во вторую крючка петлю вяжем 8 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой и восьмой столбик. Воздушную петлю разворачиваем вязание. И теперь мы провязываем убавки в первый, во второй, убавка. Дальше 4 столбика без накида в каждую петлю. Первый столбик, в следующую петлю. Второй столбик, в следующую петлю. Третий и последний 4 столбик. В оставшиеся 2 петли снова делаем убавку. Заводим в первую петлю, вытягиваем ниточку. И заводим во вторую петлю и вытягиваем ниточку. Провязываем вместе 3 петли на крючке. Воздушная петля. Разворачиваем вязание. И снова делаем убавочку. Раз, вытянули петельку. 2. На крючке 3 петли. Протягиваем вместе. Вяжем следующим 2 столбика без накида. Первый провязали, в следующую петлю второй. В оставшиеся опять вяжем убавку. Первый столбик захватываем ниточку, вытянули, она остается на крючке. И во второй столбик захватываем ниточку, вытянули и провязываем все 3 петельки. Воздушная петля. Разворачиваем вязание. И теперь вяжем в первую петельку прибавку 2 столбика без накида в одно основание. Дальше вяжем 1 столбик без накида. В следующую петлю вяжем 1 столбик без накида. И в оставшуюся вяжем прибавку. Первый столбик и второй столбик в одно основание. Делаем воздушную петлю. Вязание разворачиваем. И снова вяжем прибавку. 2 столбика в одну.
Дальше вяжем 3 столбика без накида в каждую петлю. Первый, второй, третий. В следующую петлю вяжем прибавка. И в последнюю вяжем столбик без накида. Делаем воздушную петлю, разворачиваем вязание. Следующий ряд вяжем также в первую петельку прибавку. Дальше 5 столбиков без накида в каждую петлю. Первый столбик, второй столбик, третий, четвертый, пятый. В следующую петлю вяжем прибавку. 1, 2 столбика в одно основание. И в оставшуюся петельку мы привязываем столбик без накида. Воздушная петля. Снова разворачиваем вязание. Теперь делаем убавки. В первую петельку вытягиваем ниточку и во вторую петельку вытягиваем ниточку, провязываем 3 вместе. Так, дальше вяжем 6 столбиков без накида в каждую петлю. Первый провязали, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. В оставшиеся 2 снова вяжем убавку. Вытягиваем ниточку и во вторую петельку снова вытягиваем ниточку, провязываем вместе 3 петли. Воздушная петля. Разворачиваем вязание. Также делаем убавку. Дальше вяжем 4 столбика без накида в каждую петлю. Первый провязали, второй, третий, четвертый. В оставшихся вяжем убавку. 2 петли, убавочка, воздушная петля, разворачиваем вязание. Снова делаем убавки. Провязываем следующие 2 столбика без накида в каждую петлю. И в оставшиеся 2 столбика снова вяжем убавку. Воздушная петля, вязание разворачиваем. И теперь мы вяжем 2 убавки. Первую убавку провязали и вторую убавку. Снова воздушная петля, вязание разворачиваем и провязываем последнюю убавочку. Воздушная петля. Теперь эту деталь мы обвязываем по кругу столбиками без накида. Так, вяжем столбики без накида в каждый ряд до самой широкой части. Здесь, в самой широкой части, я вяжу 3 столбика без накида в одно основание. Первый столбик провязали, второй и третий в это же основание. Дальше снова вяжем столбики без накида. Первый в каждый ряд. На углах я вяжу по 2 столбика без накида на верхних. Раз, два. Дальше снова столбики без накида. В этой части опять 2 прибавки, ну, в смысле 2 столбика без накида в одно основание. И вот здесь опять вяжем 3 столбика без накида в одно основание, для того, чтобы наша деталь вот так закруглилась и имела форму, похожую на галстук. Обвязали всю деталь, делаем соединительный столбик в первый столбик без накида нашей обвязки. Ниточку закрепляем и обрезаем. Эту деталь я буду пришивать тоненькими нитками, поэтому здесь для пришивания кончик я не оставляю. Вот такая получилась у нас деталька. Потом перед пришиванием я их слегка отпариваю, чтобы края не закруглялись, и было проще их пришить. Вот эти ниточки мы спрячем иголочкой, проведем вдоль столбиков, под столбиками получается, и спрячем. Далее давайте с ними свяжем вот такую деталь. Это у нас зуб. Их нужно 2. Для этого набираем
цепочку 3 воздушные петли. Первая, вторая, третья. Во вторую от крючка петлю вяжем 1 столбик без накида, в следующую петлю 2 столбик без накида. Делаем воздушную петлю, разворачиваем вязание и вяжем в первую петельку столбик без накида и во вторую вяжем столбик без накида. Получилось у нас 2 ряда по 2 столбика. Закрепляем ниточку, обрезаем. Я оставляю для того, чтобы ее пришить. Вот такая деталь. Эту нить оставляем, эту берем иголочку, заправляем и выводим вовнутрь, обрезаем. 2 таких детальки. Теперь будем вязать глазки. Они у нас состоят из 3 частей. Первая часть побольше белым цветом, потом идет средняя часть голубым цветом и маленькая черная. Начнем с белой. Для этого набираем в кольцо амигуруми 8 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой и последний 8 столбик. Затягиваем наше кольцо. Так, я ставлю маркер. В моем случае это ниточка. Мне с ней удобнее. Так. Дальше следующий ряд вяжем прибавки в каждый столбик. То есть 8 прибавок, в конце ряда должно получиться 16 столбиков без накида. Так, первый, второй столбик, третий, четвертый столбик и так до конца ряда 16 столбиков. Провязали до конца ряда. Следующий ряд, это у нас будет третий. Мы вяжем 1 столбик без накида, прибавка, и так 8 раз до конца ряда. Первый столбик, в следующий мы вяжем прибавку, первый столбик, 1 столбик, прибавка, и так вяжем весь ряд. Следующий ряд мы вяжем 1 столбик без накида, прибавка, первый столбик, прибавка. Дальше будем вязать 2 столбика без накида, прибавка 7 раз. Первый столбик, второй, прибавка, третий, четвертый, прибавка. В конце у нас должен остаться 1 столбик без накида не провязанный. Довязали, у нас остается 1 столбик, и в него мы провязываем столбик без накида. Закончили этот ряд. Следующий вяжем 3 столбика без накида, прибавка 8 раз до конца ряда. Первый столбик, второй, третий, прибавку делаем, снова первый, второй, третий, прибавка. И еще точно так же 6 раз. Довязали до конца ряда. Следующий столбик мы провязываем соединительным. Все, ниточку вытягиваем, обрезаем. Я обрезаю коротенькую ниточку, потому что буду пришивать более тоненькими нитями, швейные обычно. Теперь белая нам больше не пригодится в этой детали. Присоединяем ниточку черного цвета за заднюю полупетлю, вот за вот эту стенку. Присоединяем черную ниточку и за заднюю стеночку петель обвязываем полностью всю нашу деталь по кругу. Так, первый, соединительными столбиками
каждую петельку. Таким способом мы обвязываем до конца ряда. Довязали. Теперь оставляем петельку в конце ряда. Заводим крючок с обратной стороны изнаночной под первые столбики. И петельку выводим на обратную сторону. Вывели, с крючка мы ее не снимаем, а сразу тут же провязываем нашу ниточку. Все, обрезаем и вытягиваем. Вот такая у нас получилась деталь. Точно так же вяжем вторую. Вот эти ниточки я сейчас между собой свяжу, обрежу их покороче и оставлю их просто внутри, когда будем пришивать уже к туловищу. Белые также между собой можно связать. Таких две детальки. Дальше вяжем вторую часть глаза голубым цветом. Набираем 6 столбиков в кольцо амигуруми. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Стягиваем кольцо. Вяжем 6 прибавок. Так, первая прибавка, вторая, третья, четвертая, пятая и шестая прибавка. Второй ряд провязали. Третий ряд вяжем 1 столбик без накида, прибавка 6 раз. Первый столбик, прибавка, второй столбик, прибавка, третий столбик, прибавка, четвертый столбик, прибавка, пятый, последний шестой столбик и снова прибавка. Так, следующий столбик мы делаем соединительную петлю. Ниточку обрезаем. Наша деталь готова. Эти две ниточки я потом также сейчас вместе связываю и оставляю на изнаночной стороне. Так, осталась одна маленькая деталь черного цвета. Берем нашу ниточку, в кольцо амигуруми набираем 6 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Стягиваем детальку, находим первый столбик и в него провязываем соединительный столбик. Все, ниточку обрезаем, вытягиваем. Готова наша третья деталька. Она маленькая, вот только 6 столбиков в кольцо и все. Так, мы провязали практически все. Что у нас есть? Осталось связать нос. Сейчас покажу, как вяжется носик. Теперь вяжем носик. В кольцо амигуруми набираем 8 столбиков без накида. Первый столбик,
второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой и восьмой столбик. Колечко наше стягиваем. Далее второй и третий ряд вяжем по 8 столбиков без накида. По кругу первый столбик, второй, третий, четвертый. Итак, 2 ряда по 8 столбиков. Следующий четвертый ряд мы вяжем 2 столбика без накида, убавка 2 раза. Первый столбик, второй, делаем убавку, и второй раз вяжем 2 столбика без накида, убавка. Первый, второй и снова убавку. И останется у нас один последний ряд. Мы вяжем 6 столбиков без накида. Первый, второй, третий. Итак, девочки, еще 3 столбика. Довязали, обрезаем ниточку чуть подлиннее, потому что пришивать будем этой же нитью. Можно добавить немного наполнителя. Вот такой у нас получился носик. Я в него, кстати, наполнитель не добавляла. Кажется, он и так достаточно держит форму. Но на ваше усмотрение, если вы хотите, можете, конечно, добавить вот в начальную часть совсем немного.